На нахуй. Ебать. Пизда, загорелся нахуй. Нихуя собрал, бля. Бухой, походу, бля. Я еще не понял, ехал медленно, быстрее, ебать, на нахуй. Да еще какой юбки, блядь, там. Бля, как хорошо, что я его не обогнал, блядь, а была мысль, блядь. Сейчас, А блядь, стояли бы чувак, нахуй. вот он в кого въехал, он обогнал. А он, да. 106.9 FM Артур Сафин представляет правовой центр «Веда и Маркелов», семейный юрист, жилищные споры, защита прав потребителей и юридический аутсорсинг. «Веда» в деловом центре «Квадрат», офис 529. Доброе утро. Владимир Путин примет сегодня участие в церемонии обращения с бывшим президентом. Он, блядь, газ ему, по ходу дела, пробил, нахуй. Российский лидер прилетит сегодня в Париж в понедельник. Даже запахло, блядь, в салоне даже пахнет, блядь. Проект создания российской системы спутникового интернета исключен из программы «Цифровая экономика». Роскосмос не смог привлечь инвесторов для его реализации. По данным РИА Новости, на реализацию требовалось около... Пизда мужику, блядь.